Привет тебе. Ты в чертогах Напраптора. В прошлой серии я проверял команду на стресс. Вот она. Такая безумная команда. Очень веселая. Вот. И собрал команду на кровь. Эпик, Лютик, Констанция и Фрея. Их я тоже покажу. Великолепно настакивают кровь, и все живое погибает. Так, что здесь? Уберись. Также появились новые герои, но не знаю, стоит ли их показывать. Типа вот этого вот. Так, он фантом. Ну, посмотрим, если их переведут нормально, то пока ничего не понятно. О, что это? Только выживший, да? Нафиг оно мне надо? Ну ладно. Выжившего я тоже покажу. Такой себе перс. Не понравилось. Так, ну ладно. Собираем свою команду. Невероятная просто. И сходим, наверное, на некроманта. Почему бы нет? Грок, это тебе. Алачель, это тебе. Изабель, это тебе. Да? Да, все, это не надо. Тоже хороший артефакт, но не в нашем случае. Так, и защита от оглушения. Неплохо. Неплохо. Так, это же Изабель еще глушить, да, умеет. Так что вот так вот. А это что такое? Так, Грока, хочешь еще? Вот это. Пригодится. Не-не-не. Мы сделаем так. Тебе мы дадим эту штуку и тебе вот эту штуку. Вот так вот. И пойдем на некроманта. Это среднее путешествие, поэтому побольше еды. Парочку лопат. 3 возьмем. Парочку. Что-то я всего по 3 беру, да? Ну, мало ли. Мало ли пригодится. Вот так вот. И нет. Нет, не вперед. Надо же послушать прекрасные рассказы нашего рассказчика. My lofty position wasn't always accompanied by the fear of office. And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Faithful as the tide, one precocious village waif made it her hobby to shadow my every errand. It was charming then, troublesome later. I always wondered what became of the unfortunate little waif. Я дико лоханулся, пока я переделывал, я включал титры, и я вдруг пошел к сирене, а не к некроманту. К сирене. Черт. Ну ладно, давайте попробуем повалить сирену. Ну что ж, вперед к сирене. Боже, какой же я идиот. Ну ладно. Надеюсь, вывезем. Так, пузаны. Что ж с вами делать-то? Ну
вот эта вот паскуда мне не нравится. Она глушит. Заодно посмотрим прекрасные виды бухты. Так, вот поэтому. Замечательно. Так. Замечательно. Прекрасный урон. Интересно, как на сирену это подействует. Все, секундные дела. И погнали дальше. Закраб. Что это у нас такое? По-моему, что-то хорошее. Ты чё? Да. Шикарно. Шикарно. In Radiance, may we О. find victory. Куча еды. Захраб. Найди что-нибудь. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Ну, неплохо. Вот ненавижу этих ребят, особенно когда их 4. Это все, это конец просто жизни. Ну ладно, попробуем разобраться. Так, девочка моя, взрывайся. Так, ребята. Топчите их. Просто максимум уничтожения нужно сделать за этот ход. Ладно. Погнали. Ну, сейчас они мне тут наделают делов, конечно. Ее-то за что? Так. Так. Просто бьем. Просто бьем. Не думаем. Не гадаем. Контроль задних рядов. Шикарно. Должны вывести... На. Поздоровайся. И получай по морде. Блин, мы чутка покоцаны. Это уже такое себе. Так, о, я хочу это все взять. А вместо чего? Ну, вот этот артефакт мне он не нужен. Поэтому я, наверное, возьму так. Возьму так. Только куда? Вместо крови. Кровь пока тоже в достатке. Все, идем дальше. Кстати, да, насчет ловушек. Кто у нас что умеет? Все одинаково. Так, свет. Обязательно следим за светом. Иначе нас застанут врасплох. Да, тут нефиг, идем дальше. Так, и погнали. Этих улиток я тоже не люблю. Непрошибаемые просто. Так. Угу. Нет, спасибо, не надо. Лечимся. Лечимся.
Блин, что, 2? Ну ладно. Так, это по улитке. Настекиваем ей. Так, ты по морде получай. Так, парень. Алачель, показывай свои способности. Убивай. Continue the onslaught. Блин, ну урон у него, конечно, Them. шикарный. Так, все, больше не трогаем улитку, она сама по себе умрет. Лечимся. Да хватит. Что ж ты ее трогаешь-то? Да блин. As the enemy crumbles. Я же не полечился. Сахрап, ну ты чё? Целительные возможности я ей не дал, да? Ну ладно. Ну ладно. As the fiend falls, a faint hope blossoms. О, так, ну это мне не нужно, а вот это вот я бы, наверное, взял. Только вот вместо чего? Ну вот вместо этого. И дневник надо тоже вытащить. Так. Но вытащить, наверное, я его не вытащу. Но почитать почитаю. Дневник разбойника Дариуса. День 1. Этой осенью путников на дорогах мало, и вместо того, чтобы голодать, я отдал последнюю монету тому, кто знает о слухах и тенях. Вороны принесли загадочные вести о том, что в неизвестном мне городе есть человек или люди, которые платят за услуги, о коих лучше не упоминать. Собираю вещи и немедленно выдвигаюсь. Вот жизнь. Мне б так. Золотишко. Уже ложить некуда, да? Ну и не будем. Не будем никуда и ложить золотишко. The light, the promise of safety. Свет, залог безопасности. Согласен. Блин, ну и пачка. Ну и пачка. Да. Ладно, долбим. Так, лечим. О, Сахраб, теперь ты натурал. Хоть женщин нормально лечишь. Так. Взрываемся. Their formation is broken. Maintain the offensive. Так, это по всем, да? Так, что бы нам лучше с тобой сделать? Ну, попробуем. Вот так вот. Прекрасно. Прекрасно. Грок делает вещи. Так, ну вот. Стрессогонов убираем. Они нам не нужны. Контроль задних рядов. Ну, шикарно. Да уберись, карпун. Так, барышня, барышня. Взрывайся. Хотя можно было застопорить его, ну ладно. Попробуем так застопорить. Нафига мы его выгнали? Так.
Так, лечи-ка себя. О, молодец, молодец. Правильные оккультные науки помогли тебе. Срывайся. Застопорить уже, думаю, не получится. Ну и все. Не все. Еще не все. Ну. Я пытался. Укуси. Так, лопату Remind возьмем. yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Плюс 4 уклонения, да? Ну, давай, попробуем. Куда бы положить? Куда бы положить там? Хочется и колется, как говорится. Ладно. Это что делает? Великолепную ауру, да? А если еще и вот так? Ладно. Угу. Снимает стресс. Запомнили. Хотя нифига я не запомнил. Кого я обманываю? Так. Ну ладно, Грок, давай собирай вещички. Это мы съедим. Не будем брать. Опять дневник разбойника Дариуса. День 7. Подрались с какими-то буйными дуралеями. Реван сказал, что это были сектанты. Дрались отчаянно, но не слишком умело. Ну, вот так вот. Так. Обезврежен. Хорошо. Замечательно. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made Да clear. Блин. Может пока вообще их не трогать. Потом на обратном пути пособирать. Да. Нет. Бинты. Не надо бинтов. Кстати, здесь как-то факел быстро кушается. Чего вы орете-то? Не орите тут. На нее стресс гоните. На нее. Вот, правильно. Вот, замечательно. Вот сейчас как вам будет весело. Так. Так. Иди сюда. Бабах. Да ты оборзи... Ну ладно. Ладно. Вот так вот давай сделаем. И вот так вот. Нет, блин. Очень плохо все. Все очень плохо. Так. По нему. Барышня у нас. Что барышня? По двоим сразу. A decisive pummeling. Да, это, конечно, печально. Я думал, что не так все плохо будет. Ну ладно. Все, барышня, все. Готов. Не надо. Не стрессуй.
Так, ну тут лечить-то некого особо. Так вот. Ну и вот так. Хватит. Хватит. Success so clearly in view. Да Or блин. is it merely a trick of the light? Ну ладно, по золотишку я, конечно, выходить не буду, но мне нужны вещи, чтобы строить дома. Это, наверное, важнее. Лопата. Еще помню. Еще помню. Половину выбрасываю. Да. Забываю, что на обратном пути нужно будет все это делать. Так. У нас The тут... way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ладно. Да, блин. Что ж вы такие неугомонные-то? Да, давайте всех шокируем. Что вот он делает? Минус 2 скорости. Да. До свидания. Чем вам... Алачель-то насолил? Так, так, а есть что-нибудь? Что-нибудь получше. Ну ладно. Давай так. Ну давай так. Ну и вот так. Another abomination cleansed from our lands. Так, картинка. Да, картинки мне тоже очень нужны. И очень важны. Ну, вот так вот. Ладно. Туплю. Туплю. Тороплюсь. Потому что записываю видео уже 3-й раз. Так, так. Ну, погнали дальше. Нет, не хочу. Может, на обратном пути заскочу. Сейчас смысла пока не вижу. Cruel machinations spring to life. Ну, капец, With a 12 singular раундов. purpose. 12 раундов, он теперь тормоз. Ну, так. Так, свет. Не забываем про свет. Лопата. Another mariner, another misfortune. Конечно, пожрать. Это святое. Да, 4 моих самых нелюбимых перса. Но мы будем бабахать. Черт, 90. Не побабахаешь пока. Ну ладно. Угу. Ну, сразу -1. И еще -2. Executed. Давайте, давайте, от стресса надо ее как-то избавить. Видать, придется немножко у костра посидеть. By inches. Факел, да? Ну ладно. Да, наверное, посижу, потому что как-то нужно ее донести. Gathered close in tenuous firelight, an uneasy companionship. Так, ну защита от ночных нападений, да?
И теперь скидывать стресс. Так. Как-то скидывать ей немножечко стресса, чтобы она не сошла с ума. Ну и давай управление гневом. Тоже неплохо. Так, так, так. Не надо этого. Нет, хватит. Думаю, хватит. The match is struck. A blazing star is born. Странное присутствие, да? Ну-ка, может так? Это усиление, да? Ну ладно. Привалов больше не будет. Они у нас закончились. Сейчас я быстренько тут все раскидаю. Что у нас тут осталось? Так, сюда деньги, деньги, факел, деньги. Ну вот так вот. Мне так нравится. Ну и погнали дальше смотреть, что у нас тут происходит. Нечем эту рыбу проверять. Ну что ж. Не страшно. Сейчас разберемся. Разбираемся. Ну давайте, ребята, уже быстрее. Хочу уже дойти. Вот так-то. Неплохо. И вот так-то. Прям вообще замечательно. Да хоть заохраняйся. Погнали. Не трогай ее. Я ее сам боюсь. Ты какой-то безумный. То бабахнет эти. Вот смотри. Бабахнуло. Видишь? Сам виноват. Так, полечить. Да, попробуем. Нифига себе ты полечил. Ну, неплохо. Сахрап нынче дает. Так сказать. Так. Вот так. Берем все. Берем все. Еще одно местечко есть в запасе. Стоит ли? Стоит ли? Не стоит. Или стоит? А, ладно, что терять, Сахрап, на. Разберись с этим. Стоило. Действительно стоило. Ну, наберем. Даже если не вывезем. Хотя мне все страшнее и страшнее подходить. Так, стой, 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 стой. О боже, нет! Нет! Не делай этого! Хоть знаешь, что ты натворила. Блин. Нет. Теперь не попользуешься нашим монстром. Да иди сюда. Иди сюда, поговорим. Том о сём.
Все, капец. Капец. 91. Парень, ну ты умер уже. Ну что ж ты сопротивляешься? Все, прими смерть. Прими ее. Такой, какая она есть. Ну что ж. Да блин. Хоть бы дойти-то. Чтоб она хоть там, что ли, с ума сошла. Но не тут же. Так. Ну да. Ну что ж, вот мы и на пороге. На пороге. Сражение с сиреной. Готовимся. Так, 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 так. Так, ну, Грогу пофиг. А вот Сахарову пригодится. Вот она, наша красоточка. Ну, пока я с тобой ничего сделать не могу. Но могу проклясть. Так что проклинаю тебя. Так, и настакиваем. Кровотечение. 5 урона! Кровотечением? Серьезно? Хе-хе-хе. Она сошла с ума. Вот что ты наделала? Нам капец. Будут страдать все. И босс, и мы. Не-не-не-не, только не Грога. Оставь его в покое. На. По лицу. Ты ему не нравишься. Что ты дуешь в дудку? Убери свою дудку отсюда. Ты же девушка. Дудок у тебя быть не должно. На, получай. Да что ты... Уйди от Грога. Грог. Грог, уйди от нее. Черт. Блин. Что делать? Ладно, на. Ненавижу сирену. Не-не-не. Блин. Не надо. Прошу, не надо. Крок, ты чё, дебил? Ты что делаешь? Чё ты на меня нападаешь? Ну я говорил, что нам тут будет плохо всем. От выходок нашей барышни. Да уберись ты своим рубцом морским. Да не бывает дудок у девушек. Или бывает? Может, что-то пропустил? Может, уже бывает? Хватит дудеть. Не дуди. Не... О боже, не надо. Не надо. Что ты делаешь? Я не то нажимал. Я не то нажимал. Грог, хватит. Придурок. Не надо ее трогать. Ты же видишь, что это добром не кончится.
Так, давай-ка ее. Ну ладно. Ладно, хоть так. Грок! Как ты мог поддаться на эту курицу? Вот так вот. У меня все предусмотрено, да, да. Нет, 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 нет. О, молодец. Фу. Да что ж ты делаешь-то? Успокойся. Нет, нет, бляха-муха. Убейте эту курицу. Не трогай никого. Блин. Ну нифига себе ты уронишь. Убери дудку. Хватит. Это какой-то кошмар. Грок Сахрап. Личи Грога. Стой. Не взрывайся. Стой. Стой, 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 стой. Ничего не делай. Смотри, я выбрал вот это. Вот сюда. Вот так вот. Так, Грок. Убей ее. Ух. Ух. Какой кошмар. О. Жесть. Но я это продам, по крайней мере. Так, не, обратно я не пойду. Это жесть. Ну ладно, 5 косарей собрали. Плюс 4. Того 9. С лишним. Так, только Алачель третьего, да? Надо будет этих тоже куда-нибудь сводить. Рисковый, плюс 10 урона, минус 10 уклонения. Близость к природе у Сахраба. Что? Ну такое... Ну что вы набрали-то? Так. Чё-то я даже подустал. С этими психами. Чё, найден полуразрушенный каменный ход, ведущий в заброшенный сад с лабиринтом? К сожалению, бедолага, обнаруживший ход, скончался от множества укусов насекомых. Жители беспокойны. Все занятия в городе снижают уровень стресса, стали чуть менее эффективны. Ну ладно. Хрен с вами. Так, вот этот перс. Тоже новенький. Но он не переведет. Что, как я должен понять? Что он делает? Плюс 15 к шансу разведки. Что ты вот делаешь? Что это такое? Сплит 1. Ближний бой. Сундер. Что все это значит? Не понимаю. Ладно. Как-нибудь опробую и попробую показать вам их всех вместе в одном стеке. Ну ничего такой. Так, а этот у меня что? Где-то тут. Воинс. О! Иди отсюда. И добро пожаловать. Наверное, тоже добро пожаловать. Ну такой. Ладно. Ну, в общем, наше приключение на сегодня закончено. Обнимаю тебя. Давай. Пока-пока.